Так, тема сегодняшней лекции – это школьная реформа в Британии и в России. В Британии как образец для подражания для школьной реформы в России. Итак, первый вопрос. Школьная реформа в Британии. В дальнейшем я дам ответ на следующие вопросы. В чем состоит сущность современных реформ в системе российского образования? Каковы результаты первых шагов школьной реформы в России? Нужно сравнить сущность и результаты школьной реформы в России и в Британии. В этой европейской стране школьная реформа началась раньше, в 1988 году. Школьная реформа в России проведена по образцу этой неконсервативной школьной реформы, что позволяет предсказывать следующие шаги, учитывать чужой опыт и избежать повторения ошибок в проведении этой реформы в России. Итак, главные цели школьной реформы в Британии – заставить школы конкурировать друг с другом за приверженность родителей и учеников. Второе. Создать учащимся свободу выбора учебных заведений, а школам свободу выбора качества контингента. Третье. Ориентировать внимание школьной администрации на потребности экономики и преподавания нужных профессий. Для этого в состав школьных советов вошли консультанты, крупные спонсоры и местные предприниматели. Источники финансирования школ в Британии после реформы. Первое. Государственный заказ. После реформы школы стали получать финансовые средства напрямую из Министерства образования в обход местных органов образования, в обход ГОРАНО, в размере определенной суммы за каждого учащегося. Чем больше учащихся обучается в школе, тем больше денег она получает из министерства. В результате некоторые школы сами собой разорились и закрылись из-за падения количества контингента и соответствующее сокращение финансирования. Фактически эти деньги правительство платит за обучение небогатых учеников. Значение местных органов образования, то есть ГОРАНО, снизилось, и они подлежат закрытию. Например, было закрыто управление образования Центрального района Лондона официально по причине раздутых штатов, а фактически за сопротивление реформе и за отстаивание позиции равных возможностей в образовании. И второй источник финансирования – это спонсорская помощь и платные образовательные услуги. То есть фактически стало равное право на образование, но неравные результаты обучения. То есть один ученик получает высшее образование, полное среднее образование, а другой начальное образование, ПТУ. Это нормально. Самый высокий уровень образования в Британии способны обеспечить негосударственные, частные привилегированные школы, которые существуют исключительно на деньги родителей, то есть не получают финансирования от государства. Британская государственная школа действует как сортировочная система, которая получила название стриминг. Таким образом, с единой государственной школой
ориентированное на равенство в образовании в Британии, было покончено. В современном капиталистическом обществе отсутствуют привилегии. Люди имеют равные возможности, но неравные способности по своей природе. То есть один умеет учиться, а другой не умеет и не хочет. Поэтому они по справедливости должны иметь неравные результаты своего труда и неравный уровень образования. Для талантливых, но не богатых учащихся обеспечена возможность получить высшее образование за государственный счет. Но нет смысла давать всем учащимся высшее образование. Система сортировки позволяет развивать у учащихся различные склонности, например, склонности к технике, к экономике или музыке, давать навыки и умения вместо абстрактного и часто бессмысленного образования. Например, привилегированные школы в Британии воспитывают элиту, а технические школы – квалифицированных рабочих. Неоконсерваторы считают, что умение руководить людьми, предприимчивость и деловая хватка гораздо важнее при продвижении по социальной лестнице, чем умение учиться. Следующий вопрос. Шаги школьной реформы в Британии. Первое. Введение общенациональной базовой программы, гарантирующей, что учащиеся изучают одни и те же важные предметы до 16-летнего возраста. Второе. Введение общенационального тестирования знаний. Результаты этих тестов подлежат публикации, чтобы родители смогли сравнить уровень преподавания в разных школах. Третье. Введение школьных советов, которые распределяют доходы школы, например, на заработную плату преподавателей, на ремонт помещений или на книги для библиотеки. Четвертое. Введение свободного приема и свободного отчисления учеников из школы, независимо от места жительства, когда школа стремится добиться противоположных целей. С одной стороны, расширять контингент, чтобы денег больше получить, а с другой стороны, улучшить качество контингента и сохранить репутацию приличного учебного заведения, а не дебильной школы, самой дебильной школы в городе. Расширение контингента увеличивает сумму доходов, но от приема плохого контингента страдает репутация школы из-за снижения результатов тестов, снижения уровня дисциплины на уроке и снижения качества преподавания. Когда хорошие ученики начинают уходить в другие, более престижные школы, а в школе остается только лишь специализироваться на обучении учеников с плохим поведением из бедных семей. После этого престиж данной школы погибает окончательно, поэтому школы стараются по возможности расширять контингент за счет хороших учащихся. Школы конкурируют друг с другом за привлечение хороших учащихся, чтобы сохранить репутацию. Уменьшение контингента в конце концов приводит к закрытию школы из-за финансовых проблем. Споры вокруг школьной реформы. Метод тестирования знаний вызвал многочисленные споры об его эффективности и протесты учителей против чрезмерного ужесточения вопросов теста, против оглашения их результатов.
Преподаватели утверждают, что тесты не учитывают различий в уровне способностей контингента, открыты для подтасовки и требуют чрезмерных усилий от преподавателей по подготовке учащихся к экзамену, в то время как преподаватели и так загружены работой сверх всякой меры. Министры просвещения, с другой стороны, говорят, что тесты поднимают качество преподавания и предоставляют родителям информацию о качестве преподавания в каждой школе. Вывод по этому вопросу. Система образования в Британии превратилась в форму бизнеса и позволила повысить уровень преподавания. Следующий вопрос. Школьная реформа в России. Список проблем в системе российского школьного образования до реформы. Первая проблема. Низкий уровень преподавания, когда учитель не был заинтересован в повышении качества преподавания. В любой сфере бизнеса, в том числе и в системе образования, частная собственность на предприятие является более эффективной по сравнению с государственной собственностью. Рыночная конкуренция лучше, чем нормативное распределение услуг, в том числе и в школе. Вторая проблема. Низкий уровень дисциплины в школе, где администрация не могла отчислить учащихся за плохое поведение и плохую успеваемость. Данная администрация до сих пор не может отчислить плохого ученика. Ход проведения школьной реформы в России. Школьная реформа началась с разработки стандартов по всем предметам. Затем начался процесс лицензирования и аттестации учебных заведений. Некоторые школы сумели пройти эту процедуру только со второй попытки. В 2003 году был впервые проведен единый государственный экзамен ЕГЭ в форме тестов, который, как и ежегодные городские олимпиады, показал, что в разных школах существует разное качество преподавания. Метод тестирования, несмотря на все его недостатки, дает объективную картину уровня преподавания, когда преподаватель лишается возможности завысить или занизить отметку учащемуся даже за взятку или под давлением администрации. То есть раньше просто говорили: ставь 3, или я тебя уволю. Я с этим сталкивался. А теперь тесты делают компьютер в Москве. Подтасовать нельзя. Картина объективна. В городе Березники в последние годы были закрыты 6 школ из 30. Номер 7, номер 6, номер 4, номер 13, номер 22, номер 26. И одно училище, номер 8. Номер 28. Из 9 училищ. В значительной степени из-за снижения рождаемости за предыдущие 20 лет. Но год назад наметился долгожданный бэби-бум. Министерство образования в ближайшем будущем собирается платить каждой школе за количество обучаемых в ней учеников. Сокращение контингента уже привело к сокращению ставок и уменьшению нагрузки на преподавателей. Администрация школ вынуждена собирать с учеников деньги на ремонт школ и на охрану учащихся. Искать спонсоров, в первую очередь из числа родителей учащихся. В России пока не было случаев закрытия местных комитетов
по вопросам образования, то есть ГОРАНО пока не закрывали. Некоторые школы пошли по пути повышения своей репутации путем специализации на преподавание отдельных учебных предметов – физики, математики или английского языка, путем создания кадетских классов, курсов водителей или курсов информатики. Другие школы создают платные курсы с целью заработать дополнительные средства. Четвертые сдают помещения различным филиалам университетов. Таким образом, каждая школа пытается найти свою нишу на рынке образовательных услуг. В ближайшие годы в России следует ожидать следующих шагов школьной реформы по примеру Британии. Официальное учреждение системы сортировки учеников и снижение возраста возможного отчисления учеников из школы. То есть в российской школе можно отчислить ученика, когда ему исполнится по закону 14 лет, а фактически 15 лет. А до этого возраста он может уроки срывать, оскорблять учителей, бить учеников и так далее. Ничего с ним сделать нельзя. Второе. Следует ожидать увеличения количества частных платных школ. Третье. Углубление процесса расцвета одних школ и закрытия других. И следует ожидать роста степени горизонтальной мобильности, то есть частоты переходов контингента из одной школы в другую. Следующий вопрос. Рынок образовательных услуг в системе высшего образования в России. Появление и расцвет в России платного образования и рынка образовательных услуг внесли коррективы в систему среднего специального образования, то есть училища и техникумы, и высшего образования. Сегодня почти любое высшее образование является отчасти платным. Таким образом, кроме доходов от государственного заказа, каждый вуз имеет доходы от продажи своих образовательных услуг. В условиях платного образования изменился сам характер взаимоотношения между преподавателем и студентом. Если раньше характер этих отношений укладывался в принцип руководитель-подчиненный, когда преподаватель мог отчислить студента за плохую успеваемость, то теперь в партнерские отношения продавец знаний и дипломов и покупатель этих дипломов. Товар, который продает система образования, это знания и дипломы. Хорошая дисциплина здесь строится на взаимной заинтересованности в сотрудничестве между преподавателем и студентом, а не только на угрозе отчисления. На рынке образовательных услуг клиент имеет право выбирать то учебное заведение, которое предлагает приемлемое качество преподавания за приемлемую цену. Дипломы разных учебных заведений имеют разную степень престижа на рынке труда. С дипломом некоторых учебных заведений невозможно устроиться на работу из-за низкого престижа этого вуза. Сегодня абитуриенты при поступлении в вуз учитывают этот факт. На рынке образовательных услуг есть спрос и предложение на различные специальности. Учебные заведения стремятся как можно быстрее удовлетворить ажиотажный спрос на новые престижные и дефицитные на рынке специальности, определить конкурентов и получить сверхприбыль. Например, в недавнем прошлом наибольшим спросом пользовались такие специальности, как юрист, программист или экономист-бухгалтер. Но сегодня ажиотажный спрос на эти специальности полностью удовлетворен. Сверхприбыль исчезла, и потребитель продолжает выбирать эти специальности только по инерции, тогда как спрос
на технические специальности значительно вырос. Чтобы приблизить учебное заведение к месту жительства потребителей и избавиться от конкуренции между вузами, сложившейся в крупных городах, столичные вузы начали открывать свои филиалы в небольших городах. Эти филиалы часто оказываются не в состоянии обеспечить приемлемый уровень преподавания. Поэтому правительство пообещало ужесточить для них процедуры аттестации и лицензирования, что неизбежно должно привести к закрытию части из этих филиалов. Да, фактически многие филиалы и так уже закрыты. Потому что они давали низкий уровень преподавания, просто торговали дипломами, без соответствующего уровня знаний. Бумажками торговали. Поэтому были закрыты. В рамках Болонского процесса в ВУЗе, в зависимости от количества лет обучения и успеваемости, студенты будут иметь две ступени обучения и два вида дипломов об образовании. Диплом бакалавра или диплом магистра. В условиях жесткой конкуренции каждое учебное заведение вынуждено заниматься маркетингом, изучением спроса и предложения на рынке, на свои профессии, которым они обучают. Заниматься рекламой своих образовательных услуг и платить налоги со своих доходов. Вывод. Создание рынка образовательных услуг – это общемировая тенденция, и Россия находится в начале этого пути. Строительство этого рынка должно повысить качество обучения и улучшить положение со школьной дисциплиной.